Всем привет! Это мой повседневный макияж. Извините, пожалуйста, что он тут сидит, я его не могу согнать. Помогите! Ну ладно. Но, короче, блин, знаю. Извините. Пусть он делает, что... Извиняюсь за фон, за звук. Ну все. Давайте я извиняюсь. Я поменяю и приду. Вау. Лучше это не... Нет, хотя без звука. За звуком. Извините, пожалуйста. Он гоняет, я его поменяла. Ради бога, извините. Ну, короче, это мой повседневный макияж. Так как я, вот, как бы, я не могу сейчас показать полный макияж, так как у меня нет сейчас новой тоналки, я ее уже собрала, кстати, я еду в поездку в Сочи, и я вам буду все обязательно снимать. Вот, для этого я беру... Почему у меня лицо... Почему у меня такое лицо странное? А почему мне никто не сказал, что мне, оказывается, я не стерла ничего? Капец, вообще ничего не стерла. Ради бога, простите, что я это снимаю на видео, ну ладно. Пока что салфетка, у меня сейчас нет мицеллярки. Я опять же собрала все в отпуск. Ну, короче, сейчас мы берем вот эти тени как вообще тон и, в принципе, как какой-то объект для того, чтобы... Извиняюсь за звук, это кот. Вы его уже видели, кстати. Вот, я извиняюсь за посторонние звуки, если что. Вот, я вот так, короче, я наношу вот на эти зоны, на нос, на это, если вам не очень видно, вот. И наношу вот на прыщики, которые мне надо закрыть. У меня скачу рысь, я наношу, беру кисть, извиняюсь, чтобы посмотреть зеркало, у меня тут зеркало. И вот так хорошенечко все распределяю. Извиняюсь за посторонние звуки. У меня родители не знают, что я снимаю сейчас, но мне надо... я прям легкий сделал макияж. Мой повседневный. Это прям повседневный. Я даже без стрелок. Как я в школу крашусь. Я в школу крашусь. Кто, кстати, знает, я крашу в школу. Вот. Извиняюсь. Прям реально извиняюсь за посторонние звуки. Я не могу никуда деться от них. Хорошенько растушевываем, чтобы не было, знаете, вот этого перехода, как будто вы реально покрыли какой-то фигней. Даже можно так пальчиками. Но тушуем обязательно очень хорошо. Я не знаю, камера передает или нет что-то, но это как идет как пудра, но я еще наношу как тоналка. Но я еще вот так вот обязательно вбиваем хорошенько. После этого я беру румяна. У меня такие румяшки. Такие у меня румяна. Я беру кисточку, вот так набираю румяшек. Обязательно сдуваю ее, извиняюсь, буду все-таки смотреть сюда. И наношу на вот эти зоны. То есть я вот так сверху вниз и вот сюда немножко завожу. Открываю одной рукой, да, вот так беру опять еще раз этот же цвет и наношу вот так. То есть у меня идет вот сюда немножко и на носик, чтобы как бы, не знаю, почему наношу на нос, мне так спокойнее. И потом все хорошенько растушуем, чтобы не так было ярко выражено, что мы наносили какие-то румяна, так как в школу ярко краситься запрещено. Вот так берем, прям вот так, реально вот так вот, и прям надуваем. Дальше берем палетку теней, у меня такая палетка, берем ее, вот такие тут цвета, берем кисточку, первую мы берем вот такой обычный, вот такой белый цвет, обычный самый, для подложки для макияжа. Берем и покрываем нашу с вами любимую, наша подвижная века, вот так покрываем, вот именно как я показываю, чтобы тени распределились равномерно и их не было так хорошо сильно видно. Дальше берем потемнее оттеночек и вот так немножечко затемняем наше веко, чтобы все-таки как-то оно выделялось, а не просто было бежевым. Если у вас нет запрещенки, то чуть-чуть можно блесточек добавить. И извините, ради бога, за посторонние звуки. Немножко блесточек. Вот такой результат в камере не передает.
В камере не придает, но видно. Дальше, извиняюсь, что мы делаем дальше? Дальше берем тушь и красим только кончики. То есть исключительно только кончики ресниц. Вот так. И вот так. В принципе, это все, что как бы почти это. Вот, дальше мы берем блеск, любое масло для губ и наносим. Но я думаю, ни для кого не секрет, как пользоваться маслом для губ. Дальше. Извините меня, пожалуйста. Я не знаю, секундочку. Секундочку я достану. Извините, ради бога. Чтобы все-таки было все-таки как-то поярче или как-то понасыщенней, берем карандаш для губ и делаем еще карандашом. Ну, как бы он вот пишет. И делаем еще такое очертание карандашом для губ, чтобы губки все-таки были более выразительные и четкие. Так, я вроде все. Так. Короче, вот так. Готово, в принципе, по сути. Итак, теперь опять же наносим масло, так как оно у нас стерлось. И последнее, что делаю, в принципе, это я наношу пудру. Естественно, чтобы не блестело лицо. Беру вот такую, у меня тут еще пудра, румяна плюс пудра. Она вообще бесцветная, чтобы лицо наше не блестело. Чтобы ничего лишнего не блестело на лице, кроме хайлайтера. И теней. Это прям очень важно, так как если у вас будет блестеть лицо, это будет очень-очень некрасиво смотреться. Видите, у меня должно лицо вообще даже не должно сиять. В принципе, блестеть лицо у меня не должно. Пудры можно вообще не жалеть. Но если у вас блестящие тени, то, естественно, мы не перекрываем тени. И как бы это не берем и это. Вот, наносим. Извините, пожалуйста, у меня реально посторонние звуки. Извините. Все, в принципе. Это, в принципе, все. Я сейчас, конечно, постараюсь найти наш этот самый гель для бровей. Если он тут, конечно, есть. По-моему, он здесь есть. Я сейчас посмотрю, простите, ради бога. Я вообще не помню где. Кстати, вот, вот, нашла свой хайлайтер, его можно использовать как хайлайтер. Поэтому берем вот так вот. Это как тени, но я его могу еще использовать как хайлайтер. Берем и сюда вот так вот наносим. Как хайлайтер. Я думаю, видно всем. И вот сюда вот так же. Точно так же наносим на эту часть. Ее тоже можно использовать как... Ее как тени можно и как хайлайтер. Я ее как тени и как хайлайтер использую. Очень классные тени. И вот сюда. Извините. И вот сюда. Берем. Это у меня хайлайтер такой. Потому что у меня мой закончился. И берем и просто тушуем. Она очень легко тушуется. Чтобы все-таки лицо наше как-нибудь выделялось, не просто там типа тени и какие-то там эти, а именно было красивым. Вот. И опрятным, как бы. Я знаю, что я стрёмно выгляжу, но мне надо что-то снимать пока что. Пока что мне некуда снимать. Но я вообще, в принципе, буду снимать. Но выкладывать я, скорее всего, буду все дома. Вот, то что у меня, может быть, не будет интернета, и буду я все выкладывать из своей поездки уже дома. Вот. Буду выкладывать уже я дома из своей поездки. Когда приеду домой, буду уже выкладывать. У меня реально будет прям влог каждого дня, поэтому не переключайте, так сказать. Вот. Как бы я тушую очень хорошо, чтобы не особо было видно. Ну и в принципе, на этом все. Макияж окончен. Макияж окончен. Школьный макияж окончен, только я не нашла свой гель для бровей. Вот. А так я еще бровки обычно укладываю. Вот такой вот нежный макияжик и аккуратненький получился. Спасибо всем огромное за просмотр.